Победа, она абсолютно неизбежна, так же, как неизбежны реформы. Грузия смогла сделать то, что за время моего, президентства мы были на 137 месте в рейтинге Всемирного банка мест, хороших мест на инвестиции, мы перешли на 8 место. Мы вы попали, впервые развивающаяся страна попала в первую десятку. Там Сингапур, США, Австралия, там, э, Гонконг, сразу за нами Дания, Норвегия, Швеция, Германия где-то на 15 месте. Uh, мы, у нас были, мы были самой коррумпированной страной в Европе, потом мы стали самой безопасной страной согласно Европейскому Союзу. Мы были самой коррумпированной страной одной из мире, согласно Европейскому Союзу, мы стали самой некоррумпированной страной в Европе. У нас самые быстрые таможенные процедуры, самая быстрая регистрация предприятий, самая быстрая выдача документов личности, самая быстрая быстрая регистрация, продажи и покупки собственности. Это много процедур, которые самые быстрые в мире. Из-за этого Грузия, которая Россия в 2005 году из-за помаранчевой революции устроила полное энергетическое эмбарго. В одну ночь отключили все наши газы и электроснабжения, Мы полностью оказались во мраке и без тепла. Нам тогда помогли Азербайджан и Иран, но потом мы в течение двух лет стали полностью энергонезависимыми. Потом на, нас полностью отхраняли российский рынок. Это было 60% нашего рынка. Мы росли двузначной цифры следующий год. Потом нас бомбили, устраивали провокации и вы, выгнали десятки тысяч моих сограждан прямо с катавозки, таких больших транспортных самолетов из России. Мы все равно развивались. Потом нам торгло 120 тысяч войска Мы после этого тоже встали на колени, встали на ноги. Мы смогли это сделать, потому что мы сделали реформы, которые создали основу государственного института. Конечно, они не обеспечили реформаторов долгое правление, потому что любая, любой народ устает от любой власти. Но я говорил своим друзьям, у каждого правителя, у каждого политика есть два выбора. Насладиться своим рейтингом, так называемым, ничего не делать, пытаясь его сохранить, никого не отчуждая, никого не сердя. И, привык, и свыкнуться с тем, что через какое-то время ты весь этот рейтинг растеряешь. И растерять его. Или другой выход. Сделать быстрые реформы с самого начала. Многих людей это может обидеть, затронуть. Многим это понравится. Много поменять в лучшему, И все равно в конце потерять и популярность, и власть. Но в любом случае результат один и тот же для человека. Но для страны, для области, для города два совершенно противоположных результатов. Поэтому Украине вместе со военной победой нужна и быстрая реформа. Украина сейчас в очень сложной ситуации, в смысле коррупции, бюрократии, мы это все знаем, все знаем.